привет! Сегодня я вам расскажу про этот пылесос, который нам пришел от компании Faberlic в подарок. Сейчас покажу, в каком виде он к нам пришел. Он разбирается достаточно легко. Тут пылесос 2 в 1, то есть вот второй пылесос, он легко снимается. Дальше он тут складывается вот так вот, очень быстро. И нижняя насадка, тоже тут есть клипсы, на которых он держится. Все, вот в таком виде он к нам пришел. 3 части. Сейчас я вам покажу, как правильно его эксплуатировать. Сейчас я вам продемонстрирую вот это вот 2 насадки. Эта насадка используется для сбора, если у вас есть домашнее животное, это шерсть, либо еще какой-то мусор. Вот этот валик используется для сбора воды до 400 мл. Включается он отдельной кнопочкой. Вот тут вот. Кнопочка, в принципе, находится внизу, можно нажать ее ногой. Очень удобно. Сейчас я вам продемонстрирую, как легко снимаются валики для их чистки. Прикольно. Первый валик сняли и второй, аналогично. Все. Дальше мы валики прочищаем, сушим и можно использовать для дальнейшего пользования. Теперь мы валики ставим обратно. Обратно собирается также легко и быстро. Первый валик. И второй. Все, можно использовать дальше. Вот к этому ручному пылесосу также используются 2 насадки. Вот первая насадка одевается очень хорошо. Можно использовать какие-то труднодоступные места дома, в диване, в углах. В принципе, очень хорошо убирает. Вторая насадка для сбора воды используется. Вот так вот она одевается и используется уже очень удобно и легко. Собирается это все вот сюда, вот в этот контейнер. Я вам продемонстрирую, куда собирается вся пыль и мусор. Контейнер довольно-таки легко снимается нажатием вот этой вот кнопочки. Вот основной вот двигатель. Вот очищающий фильтр. Фильтр нужен для того, чтобы грязь не попадала в двигатель. Его мы хорошо прочищаем после каждой уборки, продуваем. Основная грязь собирается вот тут вот в этом контейнере. Он прозрачный, все тут хорошо видно, сюда собирается вся пыль и грязь. Сейчас мы соберем пылесос и продемонстрируем его в работе. Собирается он достаточно тоже легко, быстро. Ручной пылесос вставляем вот сюда вот, ручку. Очень легко и быстро собирается. Все. Нажимаем на кнопку. Как вы успели заметить, пылесос работает без провода, он беспроводной. Аккумулятор выдерживает до получаса беспрерывной работы. Это очень удобно, где, допустим, нету розеток. Как только индикатор замигает и чувствуется то, что он слабо работает, необходимо зарядить пылесос. Пылесос заряжается вот таким вот проводом от розетки. 4 часа он заряжается. Когда он зарядится, вот здесь будет индикатор синего цвета, то есть пылесос полностью заряжен. Во время зарядки пылесос использовать нельзя. Сейчас я вам покажу, куда подсоединяется зарядка. Вот сзади пылесоса есть вот такой вот вход неприметный. Вот сюда вот он входит. И дальше уже подсоединяется к розетке. Заряжается 4 часа. На этом краткий обзор о пылесосе завершен. Скоро эти пылесосы поступят в продажу. А если вы хотите получить такие же подарки от компании Faberlic, то в комментариях пишите «Хочу подарок». Если это видео вам было полезно, то ставьте лайки и подписывайтесь на канал.